Всем привет! Один из подписчиков попросил сделать пример меню для Arduino, которое должно отображаться на двухрядном 16-символьном I2C LCD дисплее, чтобы при помощи кнопок можно было перемещаться по меню, управлять, например, светодиодами и какой-то простенькой программой. Основой проекта является плата Arduino Nano и I2C LCD дисплей. Также использует 4 кнопки, 5 маломощных светодиодов, 5 сопротивлений на 500 Ом, макетную плату и соединительные провода. Сейчас покажу, как это работает, а также сделаю небольшую экскурсию по скетчу, чтобы вам было легче ориентироваться. Итак, поехали. Сейчас на дисплее отображается главная страница. Я ее подписал как LED-контроллер. Так как на главную страницу обычно выводятся какие-то данные, то здесь отображается состояние 5 светодиодов, подключенных к плате Arduino. Для управления использую 4 кнопки: ОК, выход, вверх и вниз. При нажатии кнопки ОК попадаем в меню, которое состоит из 5 программ. Кнопкой вниз перемещаемся вниз по списку, а кнопка вверх служит для перемещения вверх по списку. Давайте включим все программы. Начнем с нулевой. Она отвечает за состояние дальнего светодиода. Нажимаем ОК и попадаем в меню, где можно изменить состояние нулевого светодиода. Это можно сделать кнопкой вверх или вниз. Теперь нажимаем выход, чтобы вернуться в меню. И таким же способом включаем следующий светодиод. Выходим на главную и видим, что нулевая и первая программы имеют единицу. Давайте теперь включим остальные светодиоды. Если открыть четвертую программу, то здесь увидим надпись Blink. Я ее так подписал, потому что данная программа выполняет включение и выключение зеленого светодиода, так же как это происходит в стандартном примере Blink. Включаем эту программу и посмотрим, как это отображается на главной странице. Вместо простого включения светодиодов можно запрограммировать какие-то алгоритмы и организовать возможность управления и настройки этих алгоритмов. На всякий случай покажу структуру этого меню. При включении платы Arduino на экран выводится главная страница. Нажимаем ОК и попадаем в меню с 5 блоками. Здесь можно перемещаться по кругу как в одну, так и в другую сторону. Выбрав интересующий блок, нажимаем ОК и попадаем в блок с настройкой. Вернуться обратно на главную можно, нажав дважды на кнопку «Выход» или нажатием и удержанием кнопки «Выход». Теперь по поводу скетча. Это библиотека для работы с LCD дисплеем и объект библиотеки с именем LCD. Здесь указываются контакты, к которым подключаются кнопки. При желании можете назначить их на другие контакты, которые вам будет удобнее использовать. Это переменные для хранения состояния кнопок. Переменная I используется для входа в меню. Переменная J для выбора интересующего блока в меню. А переменная K используется для доступа к настройкам блоков. Здесь перечислены переменные типа string, которые хранят в себе строки on или off для каждого из блоков. Далее перечисляются контакты, к которым подключаются светодиоды. При желании их, так же как и кнопки, можете перенести на другие удобные для вас контакты. Это переменные для хранения состояния входов, а также значений для таймера, которые используются в четвертой программе. Инициализация дисплея и включение подсветки дисплея. Определение входов и выходов, а также установка состояния выходов. Строки для получения состояния выходов. Далее идут команды для вывода строк на главную страницу, а также значения отображающих состояние выходов. То есть это все, что мы видим на главной странице. Это строки для считывания состояния кнопки ОК. И если кнопка нажата, то переменной I присваивается значение 1. Затем выполняется команда для очистки дисплея. Если переменная I равняется 1, то ход выполнения программы переходит вовнутрь этого цикла. Здесь имеются строки.
где переменная типа string присваивает эту или эту строку, в зависимости от того, включена или выключена каждая из этих программ. Эти строки отображают меню программ, номер программы и строку, отображающую состояние программы off или on. В этом блоке опрашиваются все 4 кнопки. Здесь опрашивается кнопка вниз. Если она нажата, то к переменной j прибавляется единица. Если значение переменной j станет больше 4, то тогда это значение станет нулем. Это позволяет пролистывать список программ по кругу. Также здесь выполняется команда для очистки дисплея. Кнопка вверх работает также, только здесь выполняется вычитание единицы из переменной j, и перемещение по меню происходит в обратную сторону. При нажатии кнопки выход переменной I присваивается значение 0. Благодаря этому ход выполнения программы выйдет за пределы цикла, и мы вернемся обратно на главную страницу. Если нажать кнопку ОК, то к переменной k добавится 1, и открывается доступ к одному из этих 5 циклов. Раз уж была выбрана эта программа, то тогда попадаем в этот цикл. Эти 5 циклов являются последними блоками в меню, где можно выполнить включение или выключение выбранной программы. Здесь также имеются команды для отображения на дисплее, команды для опроса кнопок и строка для включения светодиода. Здесь еще имеется функция для 4 программы. Она находится в самом низу скетча. Это обычный пример Blink, только без использования задержки при помощи функции «Делай». Как видите, я добавил функцию Blink 4 во все циклы. Это надо для того, чтобы выполнение программы не прерывалось, когда происходит перемещение по меню. Для наглядности закомментируем эти две функции и посмотрим, как будет себя вести 4 программа. Сейчас работает, а сейчас не работает. Работает. Не работает. Раскомментирую эти функции и посмотрим, как это работает в таком варианте. Все работает. Заместь примера Blink можете написать сюда какой-то свой код, который будет выполняться при включении 4 программы. Так как скетч уже настроен, то давайте загрузим его на плату. Для этого выделяем все, копируем, открываем приложение Arduino IDE, вставляем и не торопимся загружать на плату. Дело в том, что приложение Uno ArduSim, в которое создавался и тестировался скетч, поддерживает только библиотеку Adafruit Liquid Crystal. А плата Arduino Nano, в которую будет загружаться этот скетч, не поддерживает эту библиотеку. Я заменю ее на библиотеку Liquid Crystal I2C. Укажу объект библиотеки с именем LCD, а также I2C адрес и размер LCD дисплея. Для инициализации дисплея надо удалить содержимое скобок и указать здесь команду init. Еще перед void loop'ом надо объявить функцию voidBlink 4. Иначе при компиляции скетча приложение Arduino IDE будет выдавать ошибку. Также ошибку может выдавать, если у вас отсутствует библиотека Liquid Crystal I2C. Это можно исправить двумя способами. Подключить ту библиотеку, которая у вас имеется, или загрузить эту библиотеку. Через вкладку Sketch, подключить библиотеку, управлять библиотеками. После обновления списка библиотек в окно для поиска впишите запрос Liquid Crystal I2C. В списке найдете эту библиотеку, выделите и нажмите «Установить». У меня кнопка «Установить» отсутствует, так как библиотека уже установлена. Когда библиотека установится, закрывайте окно и можно загружать скетч на плату. Скетч загрузился.
Теперь подключаем дисплей к контактам А4 и А5. Светодиоды подключаем к контактам, которые указаны в скетче. В моем случае это 0, 1, 2, 3 и 4. Кнопки также подключаем к контактам, которые были указаны в скетче. В моем случае это 14, 15, 16 и 17. Подключаем питание и проверяем. На этом видео заканчивается. Ставьте лайк и поделитесь этим видео в соцсетях. Это очень полезно для развития моего канала, а также для вашей кармы. Спасибо за просмотр и до встречи в следующем видео.